І в нас знову гості. В нас організатори Артюзарту. Це є фестиваль, театральний фестиваль, театральної платформи. Та також буде там багато різної інформації, про яку ми зараз дізнаємося. Доброго ранку! Добре. Розкажіть, будь ласка, про цей фестиваль. В чому він заключається? Його головна мета, задача. Ну, так случилось, что мы живем в очень театральном городе, где такая инициатива театральная прям выплескивает за любые какие-то рамки, которые пытаются как-то социум вправить все эти театральные поиски. И вот Артюзарт, как фестиваль, нашел такую для себя что ли, среду целую ночь театральную, где самые различные э, театральные э, лидеры и э, поиски разных театральных начинаний сходятся вместе и с соседними виде, видами жанра, где и музыканты, где и художники, где и театралы, где и, и, и самые различные, различные виды и жанры искусства сходятся и как бы обновляют и как бы, подтверждают друг друга. И, Извините, одновременно, и, да, и да. в течение да. 10 часов это все продолжается. Да. То есть это не растянуто во времени да. и пространстве, это локально единство и времени, условно mm -hmm. говоря. Да, и в то же возраст. Понимаете, получается, такое тюзовское пространство, где мы сейчас э, провели, провели это уже вот третий наш mm -hmm. на, третью на, нашу ночь, и, и уже третий год существует наша, наш фестиваль. Он э, дает нам э, такое движение, направление для того, чтобы он э, таким свободным образом перерастал в некий новый проект. Вот Сейчас mm -hmm. только что он гремел, сейчас э, будет Красьяна организовывать для будущих театралов. Ну, она, наверное, сама расскажет, да. Mm -hmm. Я сейчас чуть-чуть mm -hmm. откомментирую mm -hmm. еще пару фраз. Важное в этой ночи то, что э, это происходит в театре юного зрителя, но это не для детей. Однако это показано. Дети там тоже могут участвовать, хотя кто ночью... еще? Mm участвуют. -hmm. Как бы, mm -hmm. Да, и участвуют во многом, по крайней мере, вот тоже Яна готовила э, в этом в этот раз проект, э, видеопроект детский для того чтобы показать как видят вот страхи тема была призраки mm -hmm. и как видят страхи как бы дети но это призвано акцентировать внимание молодежи и зрителя в целом харьковского на том что сегодня театр для детей в частности, потому что ночь это только часть артюзарта, о котором вы заявили да, ранее. И о чем говорят э, э, как бы вот э, современные театралы, то о чем не говорят э, государственные театры, uh -huh. То есть поле и темы, которые там исследуются, они как бы расширяют как бы возможности встречи с, с театральным зрителем, uh -huh. который который не умещается вот в знакомое театрально-государственное пространство. Uh -huh. В смысле, несмотря на то, что это проходит да. на, <laughs> на, площадке на площадке академического Тюзе. театра. Да, это да. Э, ну, академические э, труппы также участвуют, э, и профессиональные актеры, однако это не является определяющим для этого движения театрального. Угу. Эм, ну, Давайте. опять же, да, дети. Рассказывайте. Немножко, да, у нас немножко <laughs> поломалась логика. Ну, смысл в чем? Мы э, вот в последнее у нас время, последнее, мы решили, что э, мы, э, все наши проекты, которые у нас существуют, это э, э, фестиваль детской драматургии, юношеской подростковой э, драматургии «Артюзарт», -арт», э, фестиваль «Я и Солобрук э, э, «Школа Магии театра». Э, да. mm -hmm. mm -hmm. э, все, все вот эти вот начинания инициативы мы решили объединить в так называемую, вот родилось название, «Платформа театральных инициатив». Mm -hmm. вот. И э, э, распределение между э, э, возрастными группами, э, акцентами внимания и так далее, вот оно распределяется между этими э, мероприятиями, как Артюзарт занимается детьми от нуля и до 99. Я и Сыла Брук занимается. От девяносто до нуля. Да, от девятнадцати до 99. Школа магии театра на самом деле это продукт фестиваля Артюзарт, вызванный тем, что очень мало и плохо пишут для детей сегодня. И мы решили задать детям вопрос, а что же, собственно, для них важно и актуально. И вот дети уже сейчас третью пьесу будут писать. То есть одна уже выпущенная даже участвует в драматургических фестивалях, мы ее выслали. Вот. Вторая сейчас вот заканчивается 25 числа, приходите к нам послушать новую историю от тинейджеров уже. Вот. И на зимних каникулах, собственно, произойдет еще один проект, который называется «Дорога в большой мир», где дети будут писать новую сказку. За неделю вот. да. осенних каникул, зимних, да? Зимних. Да. да. Угу. Будет вот написана полноценная пьеса, это уже не первый тоже раз проект Яна организует, и результат ну, для меня как ученого, в общем-то, рядом стоящего культуролога, было очень неожиданно, что что получилось, и как можно взаимодействовать с детьми, и что они совершенно осознают ответственность свою, что у них получается да. хороший продукт, да. интересный для взрослых. Если да, ну, да, да, тут... нам только отзвенят вот эти вот каникулы, и начинается э, новый семестр, где оба наших как бы, театральных э, вуза э, вгрызаются в новое театральное пространство, связанное с днем рождения Курбаса, и у -у -у. получается я и Села Брук, наш, наш проект, а потом опять ночь в театре висит осенняя артезарт и летний лагерь, где мы собираем туда вот всех театралов желающих собраться вместе и как-то искать какие-то новые дороги в поиске. Mm -hmm. а, mm -hmm. Еще одно вопрос. Скажите, пожалуйста, чем отличается каждый артюзарт один от одного? Mm -hmm. Mm -hmm. Как выходит, ваш, что вы столько всего нового, насколько я знаю, <laughs> просто mm -hmm. вносите туда? Ну, артюзарт отличается каждый сезон друг от друга отличается тем, что мы растем, мы выводим правила, как должен существовать драматургический фестиваль. Мы пытаемся определить собственные ну, как правило, правило грустное слово такое, да. Мы пытаемся понять, как нам развернуть эти все вопросы, как нам развернуть диалог с публикой, потому что там очень важный момент, как и в Брук, это обсуждение. Угу. Вот. Как привлечь молодого творческого человека, на самом деле, это очень большая проблема, к теме написания пьес, особенно детских, подростковых, там юношеских пьес, к теме, все же, понимаете, да, хотят Гамлетов играть, вот, да. Там очень много тем, и это очень важные темы для многих, это один раз в жизни, или до там, 12 лет мы ходили в театр, а после перестали вовсе, никогда не вернемся. То есть, mm -hmm. Вот тут как бы в, в Артюзарте, собственно, ночь с Артюзарт, это отдельное мероприятие, которое возникло именно для того, чтобы собрать эту творческую молодежь в одном пространстве, показать ее друг другу. Mm -hmm. вот. Мы ночью э, показываем э, и не только э, какие-то вещи, которые обязательно будут им интересны. Мы показываем, мы, например, прошлой ночью мы показывали Майдадыра. Mm -hmm. Этой ночью показывали «Зеленого поросенка». Взрослые отлично сидят и смотрят эти работы. Вот, потом они очень живо их обсуждают, делятся впечатлениями. Вот, конечно, кроме этого, есть еще всякие перформансы, очень много музыки, Но очень хорошая музыка. Пять, вот этот а раз опять, был пять. пять Мастер-классы у вас какие проходят? Мастер-классы, да, Мастер да mm -hmm. тренинги. Вот «Тесто», например, mm -hmm. провело чудесно. Ну, «Тесто» провело. Ребята mm -hmm. из «Теста» провели <laughs> чудесный тренинг. И это, да, очень трудно было контролировать, потому что люди все пытались в него войти, войти, а пространства даже в фойе Тюза mm -hmm. не так много, чтобы... Скажите, пожалуйста, как вы можете подсуммовать артюзарт, который пришел вот совсем недавно? Ночь. Ночь именно, самая ночь. Как мы но Прежде всего, это такой э, э, очень плотный э, сформировался союз творческих инициатив, прежде всего двух вузов, mm -hmm. университета Котляревского и Академии культуры, именно они являются как бы основой и главным что ли вот цементирующим фактором этого артюзарта. Кроме того, значит, резко, мне кажется, мы почувствовали улучшение качества поднялось самих коллективов выступающих. Мы на глазах видим, что за год появились как бы интересные работы, которые наверняка будут украшать и фестивали других городов, представлять наш Харьков. Это, можно сказать, появились новые лица, Э, у, укрепился наш союз вот с директором э, Тюза, который в, в на, как бы на государственной как бы э, площадке он дает возможность этим инициативам. Он является вот, этим, организатором, за, на самом деле существовать. Очень, да. Да. Мы надеемся, что как бы и другие, может быть, э, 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 дирекции театра Линза, потому что только где мы появляемся, там жизнь начинает бурлить и существовать. Да, да Ну даже вспомнить э, дом актера, где тишина была. Мы только вошли с Курбалесием туда, и там завертелось, закрутилось и пошло. Поэтому вот, mm -hmm. мне думается, вот этот как бы живой, нескончаемый поток инициатив самых разных направлений, он в этом, в этом именно фестивале показал какую-то, что ли, качественную сторонку. Вот. В, на всех этих вот площадках и, и одновременно еще он подтянул другие города, к нам Полтовчане, приехали с очень постоянно. интересной работой и, и постоянно. постоянно. И, и там мы увидели, что у них от, от того, что они побывали на наших uh -huh. этих фестивалях там тоже это разрастается разжива, оживает и существует в таком, в таком параллельном театральном uh -huh. пространстве. Будь Розкажіть, таке, будь ласка, таке. трішечки про плани на майбутнє е, Артю Зарту, ночі Артю Зарту. Е, що хочете додати, забрати, поміняти і так далі? Okay. Планы на будни. Ну, у Артюзарта, как бы, планы есть и не останавливаются. Тут, наверное, нам сейчас интереснее говорить больше о самой платформе театральных инициатив и что с ней, собственно. То есть, потому что эстафета после, передается Я и Брук в ближайшее время. И тут, как бы, в ближайшее время, это последняя неделя февраля. День рождения Курбаса. Ну, подготовка-то уже Подготовка уже началась, да, и занимаются этим, в общем-то, те же люди, ищем пока что пространство, потом, в которое, которое примет, потому что главное одно из правил этого фестиваля – это не театральная платформа, mm -hmm. то есть не должно быть сцены и специально оборудованного всего. Mm -hmm. Вот и э, режиссеры и э, группы должны адаптировать это пространство для себя э, и свое Свое, свой спектакль, свое действие под вот это вот пространство, которое мы им предложим. Сейчас вот рассматриваем разные. Варианты. И еще мы хотим уже, что может быть уже к следующему нашему шагу и проекту нам удастся подтянуть Академию дизайна. Для того, щоб і художники, і тоже теж поліактивно включились в на в наші починання, в, в нашу платформу те, театральних ініціатив, в Артюзарти, в Селебрукі, війни і, і які-то є для цього Вже у нас підпосилки. Добре, що ж я дуже дякую, що ви до нас завітали, розказали це прекрасний фестиваль. Я бажаю вам успіхів, творчого натхнення. Шановні телеглядачі. А ви залишайтеся з нами? Буде цікаво.